Коми в этом году родители смогут отпраздновать выпускные вместе с детьми. Вопрос висел в воздухе с момента, когда было объявлено, что праздники пройдут в очном формате. Впрочем, условий тоже хватает. Обычными эти выпускные точно не назовешь. Евгений Стокас о праздниках с платьями, ленточками и масками. В Ухтинском педагогическом колледже, как и во всех колледжах, школах и техникумах в республике, заметное оживление. Студенты и педагоги вовсю готовятся к выпускным. Без 5 минут учительница Диана от главного за 4 года праздника своей радости не скрывает. Мы очень переживали, потому что мы так долго к этому шли, и было бы обидно, если бы у нас его не было, конечно. А вот Мария Фокина не только выпускает студентов в этом году. Ее собственная дочка заканчивает подготовительную группу в детском садике. Ну как мама может такое пропустить? Детский сад – это как второй дом. Можно сказать, что воспитатели, они настоящие мамы, они заботятся о наших детях, проводят с ними время, развивают их. Дети их очень любят. Конечно, прощание с детским садом – это очень важное событие в жизни и ребенка, и родителя. В последнее время родители вроде Марии часто обращались в Министерство образования республики с просьбой позволить хотя бы провести праздники очно. Для школьников и студентов было выбрано 2 дня – 21 мая для 9 классов и 22 для 11. А вот допустить к чадам родителей сложнее. Вопрос вынесли на оперштаб по коронавирусу. Чаяния взрослых были услышаны. На выходных Владимир Уйба опубликовал решение штаба на своей страничке ВКонтакте. Долго дискутировали и приняли решение. В этом году последние звонки и выпускные в школах и детских садах можно будет провести в очном формате. Но изолировано для каждой группы и класса с обязательным соблюдением всех санитарно-эпидемиологических требований. Все помнят, как в прошлом году ребята оканчивали школу в режиме онлайн. Опыт, конечно, уникальный, но не самый приятный. Поэтому родители выпускников и больших, и еще совсем маленьких отреагировали вполне ожидаемо. Спасибо огромное за то, что услышали наши просьбы, подошли к ним с пониманием. Большое родительское спасибо за возможность разделить праздник со своими малышами-выпускниками. От родителей выпускников садов большое спасибо. Нельзя допустить, чтобы праздник юных стал бедой для зрелых, поэтому выпускные пройдут для каждого класса или группы изолированно, с перчатками, масками, литрами антисептиков, чтоб все как у людей. А при возможности вообще на улице, если погода будет шептать. Строгие требования Роспотребнадзора к выпускникам и их родителям на самом деле обоснованы. Пандемия хоть и замедлила ход, но позиции свои не сдает, а вакцинация идет недостаточными темпами. Владимир Уйба напомнил руководителям муниципальных образований об ответственности за недостаточную работу в этом направлении. В Коми на днях поступило около 100 тысяч доз вакцины от ковида. Дело за информированием на местах. Главы, начинайте по этому поводу проявлять активность, что нужно, говорите, что вам нужно. Значит, мы готовы будем помочь, но все равно ваша задача основная сегодня активизировать эту работу посредством поселковых советов, посредством ветеранских организаций, посредством депутатского корпуса. Но не сидите и не ждите, что все как-то рассосется, никуда не рассосется. 60% мы должны привить. Сейчас в Коми работает 25 мобильных пунктов вакцинации, 109 прививочных бригад. Вакцинировано уже больше 46 тысяч человек, но по плану нужно привить примерно в 10 раз больше. Пока эти цифры не достигнуты, выпускные, последние звонки и другие важные традиционно массовые праздники будут проходить с высокими словами, но низкими рисками и широкими улыбками, но в узком кругу. Евгений Стокас, Виктория Науменко, Павел Лагутин, Юрган.